Чувак, Что? а пошли погуляем в лесу? А не заблудимся? Не! 10 способов выжить в лесу. Постарайтесь не паниковать. Так, нужно расслабиться и ни в коем случае не паниковать. Мы все умрем! Ну и что мы заблудились? Рано или поздно мы выберемся отсюда. Мы никогда не выберемся отсюда! Хорошо, что в этом лесу не водятся медведи. Да, медведь! Где? Ориентируйтесь по мху. Ищи мох, он поможет нам выбраться. Хорошо. Ну что, нашел? Нет, здесь только дорога, которая ведет в город. А мха тут нет. Относитесь ко всему с осторожностью. Посмотри, что я нашел в самой темной чаще. Там, где болото? Да, там, где болото. Среди мертвых птиц и зверей. Это где висит табличка с надписью «Смерть на иврите»? Да, точно. Так вот, там есть пентаграмма из костей. Ее в центре я нашел горсть ягод. Давай их съедим. Не ешьте лесные ягоды. Слава богу, я не ел эти ядовитые ягоды. Правда, единорог? Зовите на помощь. Помогите! Помогите! Стоп, стоп, стоп. Ты неправильно зовешь на помощь. Надо кричать «По!». По! Вот так вот «По!». По! Работай губами, чтобы люди, которые тебя услышали, действительно поняли, что тебе нужна помощь. Давай вместе. «По!». Вот так вот «По!». «Помо!». Помо! «Мё!». Как овечка, давай. «Мё!». «Гите!». Гита! «Гите!». И сразу вместе «Помогите!». Вот так. Помоги! «Помогите!». Помогите! «Помогите!». Помогите! На помощь! Экономьте воду. Погоди минуту. Мне срочно нужно смочить свои ноги питьевой водой, а то они у меня запрели. Может, хватит? Это уже 3-й раз за час. Но у меня очень вонючие ноги. Ну ладно, но только в последний раз. Хорошо. И вода закончилась. Сука! Разведите костер. Холодно. Нужно добыть огонь, чтобы согреться. Блин, ничего не получается. Я где-то читал, что можно согреться теплотой тел. Что? Нет. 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 Постарайтесь согреться. Гребаный лес. Данил, а? Что-то уперлось мне в спину. Только не говори, что это... А, это мой телефон. Что? У тебя все это время был телефон? Всегда заряжайте телефон, если собираетесь в лес. Сука. Помогите! Не теряйте надежду и продолжайте искать выход. Фу, и все-таки мы спаслись. Да. И чем сейчас займемся? А пошли погуляем в лесу!